Эй, всем привет, друзья, меня зовут Никита, я совсем не гей. Я не могу уснуть, это просто Как только я ложусь, у меня какие-то приступы кашля нереального. И я в последние 3 дня засыпаю так. Вот просто изматываю себя до невозможности, засыпаю и просыпаюсь от дикого кашля и не могу уснуть. И помимо видеоролика, который я вам обещал, который обязательно выйдет, мне нужно еще писать диплом и переносить сайт на новый движок. Видос я процентов на 15 уже закончил. Почему так медленно? Потому что это все-таки анимация, все-таки мне там рисовать нужно и все такое. Ну а касаемо диплома, я его только начал писать меньше месяца до предзащиты, и я только начал писать диплом. Я распиздяй. Это видео будет не совсем обычным, не совсем формата моего канала. Это будет влог. Влог, как я иду за сиропом от кашля. Сейчас около 4 часов утра. И у меня есть тут 2 аптеки, которые круглосуточные. Сейчас туда и пойду. Охренели, что ли? Нельзя так относиться к георгиевским лентам. Тем временем у нас в саду невероятно красиво. И, судя по этому окну, я не единственный, кто в это время не спит. Человек, который вон там живет, я надеюсь, ты не спишь по другим причинам, нежели я. Я-то не сплю, потому что у меня пневмония и у меня дикий кашель. Надеюсь, у тебя такого нету. Коль уж я выбрался, давайте проведу вам небольшую экскурсию по нашему студгородку. Вон там стоит общага. Я вышел из точно такой же общаги, но чуть ближе к камере. Это у нас корпус Г и корпус Д. Люди, которые жили в корпусе Г, они говорят, что там гораздо хуже, чем у нас в корпусе Д. Сейчас я прохожу мимо корпусов для мажоров. Там очень мало мест, если даже просто посмотреть на этажность, по 2 этажа, а вон там по 9 этажей. Вот это у нас общаги квартирного типа. То есть что-то наподобие общаг в МГУ по своей планировке. В них у тебя есть некая такая вот хата. Ты туда заходишь и делишь один коридорчик с туалетом, с санузлом, с соседом, который живет в противоположной от тебя комнате. Это у нас контрольно-пропускной пункт, а эта дорожка идет к спортзалу. Там располагается самая настоящая столовая советского образца. Наш студгородок крайне удобен. Тут располагается автобусная остановка, парк самокатов, впрочем, где их в нынешнее время нету. И вон магнит. Меньше 5 минут ходьбы до ближайшего магазина. Вам, МГУшникам, такого и не снилось. Короче, чуваки, мне резко стало хуже. Мне дико захотелось ссать. Это пиздец. Признаться честно, я никогда не ссал во дворах. В Москве не ссал, потому что Москва — это культурный город. А когда ехал к своему другу в Монино, то там, признаюсь честно, я грешен, я нассал на РЖД. Мне деваться некуда, я должен справить свою нужду. Тут какие-то каменные джунгли. То есть жители вот этих вот домов не увидят, как я ссу. Это очень хорошо. Все оказалось слишком хорошо, чтобы быть правдой. Жители вот этих домов, я надеюсь на ваше понимание. Поймите, я тоже человек, мне тоже нужно жрать, срать и ссать. Здесь между 2 этими домами существует тропинка, на которую, если пройдешь, доберешься до той самой аптеки, которая мне жизненно необходима, чтобы уснуть. Ах ты ж падла. Здравствуйте. Я болею пневмонией, переболел пневмонией, и я не могу уснуть из-за кашля, такого вот синдрома. Какой сухой? Влажный. Вам сироп дать? Да, сироп какой-нибудь, чтобы хватило его, наверняка. Сироп возьмите от влажного кашля. 3 раза в день его. А он не мгновенного действия? А какой мгновенного действия? Подождите, у вас сухой кашель или влажный? Влажный. Мне нужно перед сном принимать, чтобы этого кашля не было. Так кашель просто сразу, прям вот так вот, сразу он никогда не проходит. Ага, понятно. Тем более влажный кашель. Он облегчит вам. Если облегчит, то давайте.
Собственно, вы все слышали, мне ни хрена не поможет. Либо этого кашля не будет, что просто, на мой взгляд, недопустимо, потому что нужно отхаркиваться. Но мне сказали то, что оно должно мне облегчить жизнь. Ну, давайте посмотрим. Прочел я инструкцию, и там написано то, что первые несколько дней нужно принимать по 15 миллилитров. Или по 10 миллилитров. Но я налил 10 миллилитров. Надеюсь, мне поможет. Слушайте, такое чувство, будто я в детстве это уже пил. Прочел я инструкцию поподробнее, и тут выяснились кое-какие подробности. Вот эту хрень не стоит применять с противокашлевыми препаратами. Я принимаю сейчас бромбипсин Берлин Химии, или как он там называется. В общем, это довольно-таки неплохой кашлевызывающий, мокротовызывающий препарат. И вот самый мем в том, что не стоит одновременно применять с амоксилином. А это как раз антибиотики, которые я сейчас принимаю. Ну все, мне пиздец. На этом видео оборвалось, и поэтому рассказываю, как все дальше происходило. Значит, принял я это лекарство, точнее сироп для кашля на остановке и пошел в Магнит. Там купил себе шоколадок и затем пришел в свою общагу и лег спать. Помог ли сироп? А то. Я сегодня просто охуительно спал, уснуть было достаточно легко, и просыпался я ночью, ну или вернее сказать утром, чтоб прокашляться, ну раза 2, наверное. В то время, когда без этого сиропа я 3 или 4 раза просыпался и далее не мог уснуть, потому что этот ебучий кашель меня преследовал, наверное, полчаса. И еще раз повторяю текст дисклеймера. Это видео ни в коем случае не является медицинской рекомендацией. Это просто влог, который несет исключительно развлекательный характер. Ставьте дизлайки, отписывайтесь от канала. До свидания, товарищи.